Так, всем привет! Сегодня у нас на обзоре клавиатура Defender Half. У меня были наушники от Defender, а тут уже клавиатура от Defender. Это клавиатура с хот-свапом, с механическими свечами Autemu Red. Вот, тут еще крутилка и вот такой вот красивый дизайн. Сейчас мы его будем распаковывать. Я его хотел приобрести очень давно, но скидки только сейчас начались. Сейчас она на Озоне стоит 1500 рублей. И за столько я ее и приобрел. Вот, короче, здесь провод, он не в оплетке, но довольно-таки длинный. И здесь пуллер для снятия кейкапов и пуллер для снятия свечей. Вот такая красивенькая клавиатурка. Сейчас мы ее аккуратненько как-нибудь вытащим. Сейчас. Опа, промокод на кросаут. Понимаю. В принципе, одобряю. Да, понимаю и одобряю. Так, сейчас мы ее распакуем полностью и будем подключать к ноуту. И буду ее тестировать. О, она холодненькая. Ну да, мне стиль нравится, слушайте. Вот, стиль мне нравится. Так, сзади здесь, кстати, двухстадиевая ножка. Ее можно опустить как хотите. Вот, ну а я ее просто вот так вот пока что поставлю. Ножки здесь прорезинены. Только я здесь советую сразу ножки поставить, чтобы больше сцепления было. Так, распакуем провод. Не, мне стиль здесь вообще очень нравится. Это первый плюс, за что ее можно купить, но ребят, всегда говорят и не судить книжку по обложке, но я не судил книжку по обложке, и поэтому так. Сейчас я пока что проверю, я лучше ее сейчас подключу. Опа! Так, короче, вот он, саунд-тест данной клавиатуры. Вот, чекайте. Вот, оно может здесь прибавлять громкость, чекайте. Вот так вот. Вот. Так, сейчас я попробую что-нибудь напечатать. Например, Боба. Кстати, здесь поддерживается печатание нескольких клавиш одновременно. Пока в темноте. Так, Боба. Привет. Как дела? Как дела? Вот. Мне клавиатура, мне, говорю еще раз, она мне нравится. Вот здесь тачпад работает. Вот этот. И вот такая клавиатурка. Здесь есть еще другие режимы подсветки, но я это не хочу использовать, потому что мне и такой нравится. Короче, клавиатура мне нравится. Она тихая. На записи вообще она кажется, громкой. Но нет, это капец какая тихая. Вот поверьте, это очень тихо. Как обычно, мы проверяем это в ГД. Давайте проверим, допустим, в дедлоке. Вот клава. Так. Пока что не жалуюсь. Пока что ничего не чувствуется. Пока что отлично не вижу от своего сайт-девайса. Мне бы дойти до кораблика. Ну нет, по задержке все нормально. Мой новый девайс для ГД. Типа
натуре нормально. Я взял монетку как-то. А, блин. Ну, короче, вот. Короче, имба клавиатура. Вот плюс, здесь можно менять громкость. Вот это главный плюс. То, что мне нравится. Вот. Вот тут я могу печатать прям быстро. Короче, имба.